Всем привет, меня зовут Костя Павлов. Меня зовут Макс Брандт, в эфире народная программа «Вызов». Мы рады снова вас видеть на канале Лист ТВ. Ну а тем, кто смотрит нас впервые, говорим, присоединяйтесь. Ну а мы идем смотреть «Вызов». «Вызов» посмотрим мы и, конечно же, вы. Итак, Яков, раз, два, три, поехали. Поехали. Ну смотри, сначала не говори, значит у него было несколько попыток, и только после этого, когда уже все... Как так? Сейчас он... И он его не сбил, понимаете? Ой, какой маленький. Мы бросаем, говорит, во вызов. Он его не сбил. Ну, то есть после такого удара он его должен был сбить. То есть от 4 бортов... Это настолько надо рассчитать. Мне кажется, это один из немногих вызовов, когда мы проиграем. Когда мы проигрываем, да. Ну что ж, вот такой вызов мы выбрали сегодня, и не знаю, я настроен пессимистично. Он очень сложный, и это может быть первый раз, когда мы в бильярде проиграем, потому что вроде все остальные разы мы выигрывали. Вроде да, хотя Хоть не как помню, может, там да. Выигрывали, но здесь... Да, на самом деле это просто сверхсложный вызов. Я предлагаю для начала размяться. Нам это не поможет, но давай. Kicking your can all over the place, singing we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hot man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, you big disgrace, waving your banner all over the place. Я сегодня выбрал роль пессимиста, потому что вызов такой. Так, стоит у нас желтый шарик вот посередочке. Этот шарик у нас стоит примерно где-то здесь, я так понимаю. Типа того, да. И вот нужно с этого положения сделать то, что вы уже видели. Давай, Макс, пробуй. Раз, два, три, 4 и... И чтобы он чуть-чуть задел об этот шарик. Давай. Это Unreal. Полностью Unreal. Полностью Unreal. Полностью Unreal. Полностью Unreal. Да. Во мне возрождается оптимист. То есть чуть слабее ударить. Это реально? Реально. Ребята, вот сейчас переломный момент. Мы пробовали, думали вообще никак. Давай выполнять. Давай! Ну блин. Этот вариант почти рабочий. Во мне, как я уже сказал, проснулся оптимист. Очень неожиданно, когда я смотрел этот вызов, я был уверен, что это просто проигрыш, и все, мы проиграли. Есть вариант выиграть. Ну. В смысле? Чуть-чуть, капец. В смысле?
вообще хорошо. Сейчас вообще хорошо и докатится точно, но попадет ли? Докатится, докатится. Да! Есть! Прям как на видео. Идеально, супер, шикарно. Мы еще так смонтируем, что с первого раза это очень легко. Вызов возвращается, я вот серьезно говорю, потому что это старые добрые выпуски, где накал, где вот... Не, прям как надо. Если бы он задел, было бы не так приятно. Тут она прям ударилась в щеточку. Ребята, ставьте лайк за то, что... Давайте посмотрим повтор. Я хочу посмотреть повтор. We are the champions of the world. Старый добрый вызов возвращается, ведь вы этого достойны. Спасибо, что несмотря ни на что и ни на кого, вы с нами. В группе Абрикос Медиа ВКонтакте наши видео и видео других блогеров выходят раньше, чем на Ютубе. Поэтому подписывайтесь и не забудьте заглянуть в наши соцсети. Все ссылки в описании. Ну а я, Костя Павлов, И я, Макс Брандт, прощаюсь, с вами говорим Резервуар. и мы ждем от вас вот такие офигенные вызовы. Но я не недотрога дала понять с порога. На выставке Ван Гога я главный экспонат. Йоу, давай бери камеру или телефон. Покажи, как гнешь лом или строишь дом. В один дубль, дабы гоном не казалось, чтобы Максу и Косте ничего не оставалось, кроме как отдать 1000 рублей. Прикинь, замути в кадре чумовой прикид ты кинь вызов. Ну же покажи, что ты актриса. Съешь за 2 минуты 4 кило риса. Или проткни руку, но сильно не рискуй. Мы не боги по воде, не ходим только по песку. Давай подай газку, зажги спичку об воздух. Покажи всем, как в металл ты превращаешь доску. Не забудь про сноску и слова «я жду косарь». Ты что, еще не бросил? А ну быстрее бросай. Но не прокатит тут красивые глаза. Макс Брандт и Костя Павлов ищут уникум талант. Вызов, только лучший достоин приза. Вызов, уникальность как виза. Вызов со дна, взлети и до мыса. Покажи, как ты можешь бросить вызов. Вызов, только лучший достоин приза. Вызов, уникальность как виза. Вызов со дна, взлети и до мыса. Покажи, как ты можешь бросить вызов.